информации. Я очень приятно, что вы сегодня с нами вместе работаете, поскольку мы прекрасно понимаем, что без значительного информационного посыла наша инициатива, она может где-то увязнуть на нашем же уровне, и, к сожалению, так сказать, не получит хоть сколько-нибудь необходимой оценки самим обществом. Ну, я подчинюсь логике Павла, поскольку он начал говорить об одной, скажем, из практических реалий, которая имела долгое время в Украине. В соответствии с законом о регулировании, вы прекрасно понимаете, что рынок безопасности это как раз та сфера экономики, которая очень жестко подлежит процедурам регулирования. Действительно, долгое время уполномоченный законом орган, который осуществлял контроль за соблюдением лицензионных условий, являлось Министерство внутренних дел Украины. Но на протяжении практически всего времени существования самого закона, Прямое, грубейшее нарушение самого закона, эта функция была передана Департаменту Государственной службы охраны. Но он с поскольку сам департамент, являясь одним из операторов, очевидно, тем более единственной монопольно владеющий вооружением значит, оператор рынка охранных услуг, выполнял функцию лицензионного контроля. И только благодаря беспощадной, очень активной, такой стойкой позиции Госкомпредпринимательства, лишь в ноябре. 2010 года эта функция законным порядком была передана, и на сегодняшний день она уже как так сказать, функционально передана э, Департаменту э, общественной безопасности.